На основе испарения работали и древние холодильники, состоящие из двух глиняных горшков, пространство между которыми заполнялось песком и смачивалось водой. Та, испаряясь, охлаждается и остужает все, что внутри. Так можно понизить температуру на 10-15 градусов и долго хранить фрукты или даже молочку с мясом. Точно такой же принцип используют современные холодильники вроде Miti-Cool или Evaptainers. Они заправляются водой, которая, испаряясь, охлаждает внутренний объем. Чем более сухой климат, тем лучше работают такие аналоговые холодильники, можно даже градусов на 20 добиться охлаждения. И никакого электричества и аккумуляторов холода. Ну круто же ведь.